Вы уже видели 2 выпуска, где в повествовательном стиле были четко обозначены позиции каждого из участников, начиная с 16 века и до момента подписания Георгиевского трактата. Сейчас вы знаете, в каком положении находился Кавказ, что способствовало этому союзу и каковы были последствия. Вместе с тем я ознакомил вас с дальнейшими событиями после аннексии Картлико-Хетинского государства. Если кто случайно попал на это видео, советую сначала ознакомиться с предыдущими 2 выпусками, так как именно там находятся ссылки на документы, даты и основные факты, указывающие на то, кто воспользовался этим союзом в своих целях и по итогу оказался изменником. Сегодня же мы обсудим основные мифы и легенды, связанные с этими событиями, что и по сей день витают в нашем обществе. Я буду отвечать максимально сжато, так как после предыдущих частей даже у самых явных любителей шапкозакидательства и отчизнолюбия не осталось сомнений, что все легенды о спасении малого и беззащитного грузинского народа не более чем нежные фантазии для потехи собственного ущемленного эго. Что ж, а пока обиженные спасатели Малибу уже спустились вниз, чтобы оставить гневный коммент, напоминаю, к сожалению, Пентагон, Моссад и масоны в этом месяце забыли оплатить мои видео, а значит канал все так же существует только за счет вашей помощи. И если вы находите мою деятельность полезной, поставьте лайк под видео, напишите отзыв и подписывайтесь, если вы еще этого не сделали. Спасибо каждому, кто помогает финансово. А мы начинаем. Есть у меня на канале одно видео аж с 2 достижениями. Его увидели более полумиллиона человек, и оно как магнит тянет к себе всех сказочников великой и необъятной. За небольшим исключением, где обычные люди, забывая о политике, по-человечески желают всего наилучшего южному соседу, 9 из 10 комментов все-таки наполнены гневом, обидой и мифами в стиле «Да как же так? Да мы же вас спасали!». Именно этим спасателям Малибу и посвящается данное видео. Поехали! Россия никогда... Это была пустыня. Ну, что тут сказать. Это наиболее часто используемый миф, якобы Грузия сама захотела стать частью российского государства. Но как вы уже убедились из предыдущих выпусков, это не более чем попытки обоснования дальнейшей оккупации. Сначала был заключен Георгиевский трактат, где была четко обозначена независимость Картлико-Хети, а после этого никаких документов больше подписано не было. Даже письмо, доставленное Павлу из Тбилиси, указывало на возможность вхождения исключительно в статусе царства, а не обычной области, как это случилось в действительности. Но даже если мы будем слепы, глухи и наивны, не замечая очевидных фактов, то и в таком случае имеется несостыковка. Ведь абсолютно все эти обсуждения велись исключительно с восточной частью грузинских земель, а именно Картлико-Хетинским государством. Западно-грузинские же земли были захвачены вообще без каких-либо соглашений и обсуждений. Ну, конечно же, они и сами хотели оказаться под оккупацией, только, видимо, забыли об этом где-либо указать, да? Да, серьезно, ты не верил? Не верил, нет. Такая израненная Грузия присоединялась к России. И если называть вещи своими именами, то исторически Россия спасла Грузию и грузинский народ от, в общем, полного исторического истребления, поскольку вряд ли бы в такой мусульманской перспективе там грузинская православная идентичность, вся грузинская культура были бы сохранены. Еще один не менее известный миф – это, мол, да вас там было в 19 веке всего-навсего 50 тысяч, а из Союза вы вышли 5-миллионным государством. Почему не скажете спасибо, что именно с нашей помощью вы увеличились в 100 раз? Но это заявление, видимо, вообще для идиотов, потому что достаточно ознакомиться с официальными данными статистики, как все станет ясно. В
В конце 18 века, к моменту заключения Союза, на грузинских землях жили почти 800 тысяч человек, из них 622 тысячи – грузины. В 1897 году общее население Кутаисской и Тифлисской губерний составляет уже 2 миллиона 109 тысяч человек. И это подносится как великое достижение. За каких-то 100 лет население увеличилось почти на 350%. Но я еще нигде не видел, чтобы вместе с этим упоминали факт о заселении грузинских земель иными национальностями. А оно еще как было. Так, за столетие сюда заселили 150 тысяч армян, 100 тысяч русских, также значительное количество немцев, осетин и иудеев. К тому же, часть земель была отвоевана у османов, что также влияет на увеличение исследуемой площади, а значит и на численность населения. Потому нужно учитывать не общее значение всех живущих людей на этих землях, а насколько все же увеличились именно грузины. Вследствие вышеупомянутых событий титульная нация в Кутаисской губернии составила 82%, а вот Тифлисской меньше половины. Грузины насчитывают 1 миллион 336 тысяч человек, а значит увеличение их численности очень близко к естественным показателям. Потому чего-то необычного мы в этом не видим. Тенденция в советскую эпоху также указывает на довольно объяснимое изменение численности данного этноса. Но чтобы быть до конца объективными, давайте сопоставим демографические изменения русских за эти же годы. Вуаля! И что мы видим? Оказывается, что темпы увеличения последних даже выше, чем у грузин. Хочу заметить, что количество детей на семью у кавказцев всегда было больше, чем у славян. Да и жили они всегда дольше. А еще русских заселяли везде, где только можно, и под оккупацией Южный Кавказ не находился в годы Великой Отечественной. И еще много-много фактов, что должны были способствовать безумному скачку численности грузин на фоне русских. Но, как видите, в жизни все было совсем иначе. Так что, кто кого спас? Также спасатели Малибу ввиду отсутствия базовых знаний и оконченных 2 классов начальной школы понятия не имеют, что именно 19-20 век ознаменовали собой значительное увеличение численности всего человечества, ввиду улучшения условий жизни, снижения детской смертности, а также достижений в медицине. Потому как итог, количество людей увеличилось на всей планете, и это не являлось достижением исключительно российского государства. И напоследок. Частенько также данные индивиды, когда понимают, что ответить-то на факты нечего, достают железобетонный, по их мнению, конечно же, довод. Якобы жили в Союзе, все было отлично, а как только отсоединились, все пошло по наклонной. Даже численность населения вон падает. Вывод: вы только с нами увеличиваетесь, а без нас погибаете. Но что же по факту? Действительно, за 25 лет население грузинского государства уменьшилось на 1 миллион 700 тысяч человек, но достаточно узнать национальность уехавших, и все становится по местам. Почти 70% всех покинувших эти земли в основном те, кто заселился сюда в годы Советского Союза, большинство – русские. И лишь малая часть – это, собственно, грузины. Доля титульной нации с 70% в 1989 восстановилась до 87% в 2014. Да, конечно же, 90-е оставили свой отпечаток, а также несколько войн и оккупация 2 областей. Все это не может способствовать увеличению численности, что логично. Но хочу напомнить нашим любителям сказок, что численность населения российского государства также уменьшается, начиная с 90-х годов. Но что хуже, уменьшается за счет титульной нации. Вы не хотите узнать, куда делись 9 миллионов русских за 20 лет? Если уж так хочется кого-то спасать, спасите для начала себя. Не нужно быть великим математиком, чтобы посчитать, если ничего не изменится, то к концу этого столетия русских в России может стать меньше половины от общего числа жителей. Такие дела. Довольно часто также можно услышать и о спасении от тотального уничтожения. Якобы если не помощь Великой России, то грузин бы постигла полная ассимиляция, и эта нация не существовала бы в наши дни. Если вы слышите подобную ахинею, знайте, что с вами беседует неуч с минимальным багажом знаний. Почему? Да потому что такие люди основывают свою позицию на допущениях в стиле «если бы, да якобы». Но, как известно, сослагательное наклонение не существует в случае анализа фактов. Поистине занозой в этой легенде являются грузины-фериданцы, ведь они и есть те самые, кто должен был исчезнуть с лица земли, по мнению сказочников. В ходе одного из своих походов Шах Аббас выселил жителей Кахети и Сайнгилу
персидскую область Исфахан. И это случилось не 100, не 200 и даже не 250 лет назад. Более 400 лет они живут вдали от своей отчизны, но и по сей день помнят, кто они, знают свой язык и даже письменность. Если небольшая грузинская общность не поддалась ассимиляции, как нас пытаются убедить спасатели Малибу, то что можно сказать о целой нации? Очень часто мы слышим байку о том, что такое понятие, как национальность, начало появляться только в 18-19 веках. И это обосновано в случае многих европейских наций, в том числе и самих русских. Но к грузинам это не относится, потому как национальная идентичность у них была задолго до того, как вообще начнется этногенез славян. Когда появилась грузинская государственность, на месте Москвы – болото. Когда создается уникальная грузинская письменность, на месте Москвы – болото. Когда в Колхиде создается философская школа, Фазисская академия, на месте Москвы – болото. Когда грузины становятся единобожниками-христианами, на месте Москвы – болото. Когда основывается Тбилиси, на месте Москвы – болото. Когда грузины уже воевали с сельджуками и побеждали их, на месте Москвы все так же болото. Легко поддается ассимиляции та нация, что появилась в 19 веке, но как можно убедить человека забыть наследие в несколько тысячелетий? Это смогут понять только те, кто его имеет. С вхождением в состав Российской империи угроза внешнего нашествия у Грузии была устранена. Под сенью дружеских штыков она стала расцветать и усиливаться. Александр I, Николай I и Александр II в ходе войн против турок и персов присоединяли грузинскому царству его земли, находившиеся веками под иноземной оккупацией. В боях против турок и персов Россия потеряла свыше 30 тысяч человек, которые сложили свои головы, в том числе и за свободу Грузии. Ну как же не вспомнить о том, что ценой жизни лучших своих сыновей российское государство спасало грузин? Давайте к сути. Тут имеет место манипуляция общественным сознанием и попытка выдать желаемое за действительное, потому как учитывать нужно только ту помощь, что была оказана до аннексии Картли-Кахети, так как после оккупации российские войска защищали уже свои позиции, а не грузинские. Иначе получается, что после захвата Минска или Смоленска немцы воевали не за свою выгоду, а они так спасали местных жителей от коммунистов. Идеальная логика. Геббельс был бы доволен. Так вот, 2 года спустя после заключения Союза в Картли-Кахете осуществляет поход Умахан V. Вместо обещанных 2 батальонов российским государством высылается настолько незначительное количество солдат, что их численность даже не упоминается в летописи, видимо их даже не было заметно на поле боя. Помощи де-факто оказано не было.
О печально известном Тотлебине вы уже знаете. Этот вообще вместо совместной битвы пытался захватить власть в Катле-Кахете, пока грузины воевали в одиночку. Союзничек что надо, конечно. Также можно вспомнить персидский поход, куда российское войско банально не дошло, найдя сотню объяснений. Ну и наиболее известная помощь была оказана в момент нашествия Ага Мухаммед-хана. Тогда российские военачальники сделали вид, что не успели явиться на поле боя. Тбилиси был сожжен и уничтожен. У меня одного складывается впечатление, что с такими союзниками дела обстоят хуже, чем без них. Единственная битва, где российские войска участвовали до официальной аннексии Катли-Кахети, это битва у села Какабеты. И хотя там всего было 1220 солдат, мы должны быть объективными. Это единственный случай, когда российские войска все же воевали за грузинские земли. После этого все битвы будут исключительно за земли в составе российского государства. Как бы спасателям Малибу не хотелось выставить себя меценатами и благодетелями, факты – это очень неудобная вещь. Ах да, думаю, что стоит добавить одну деталь. Даже эта битва у села Какабети, единственная помощь на фоне стольких российских измен, была за месяц до официальной аннексии Катли-Кахети. То есть, хоть номинально грузинские земли еще были независимы, де-факто российские военачальники уже отлично понимали, что защищали свои собственные позиции. Когда спасателям нечего ответить, в ход идут довольно забавные объяснения оккупации. Одно из них звучит так. Так а что же вы хотели? Все маленькие нации поглощаются большими, таков закон геополитики. Вы и до нас не были полноценным государством и платили дань соседям. Ну, касательно государственности я даже не буду сильно на этом останавливаться, думаю, что это даже смешно объяснять. Российское государство появилось как таковое лишь в 16 веке путем объединения нескольких княжеств. До этого восточные славяне были довольно обособлены и жили больше как племена, чем как одна нация. Сейчас, конечно, можно вспомнить знатоков, считающих себя наследниками викингов или Византии, но давайте без шуток. К моменту подписания Георгиевского трактата российскому государству было всего несколько сотен лет. И ему ли судить о грузинских землях, где государственность существовала несколько тысячелетий и фактически никогда надолго не исчезала? А касательно дани, так это вообще обычное явление для тех веков. Кого могли захватить, захватывали, а кого завоевать было невыгодно или невозможно, с того было достаточно дани. Это больше показатель способности нации отстоять свою позицию. Лучше заплатить деньги и жить дальше, чем быть захваченными. А если кто-то из спасателей Малибу считает это явление несостоятельностью, то спешу вам показать Константинопольское соглашение 1700 года, где четко сказано о том, что с этого момента российское государство не будет более платить дань крымским ханам. Вы удивлены? Не стоит. Это ведь общеизвестный факт, что Россия платила дань вплоть до начала 18 века, но по телеку вам об этом не скажут. Потому что если такие, как вы, поумнеете, то у вас появится очень много несостыковок с вашим шапкозакидательством. Хотя в исламе не дозволяется заставлять или вынуждать человека становиться мусульманином, османы и персы никогда этих канонов не соблюдали, как и собственно остальных. Это были типичные захватчики, убивавшие по желанию всех без выяснения – иудеев, христиан и даже самих мусульман. Шииты убивали суннитов, сунниты – шиитов. Религия являлась для них лишь обложкой, а за ней жажда власти и наживы. На Ближнем Востоке в те годы было все то же самое, что и в феодальной Европе. Отсюда и возникает следующий миф. Если бы не Россия, грузины стали бы мусульманами. В связке с вышесказанным часто указывается Аджария. Эта область на 260 лет была захвачена османами, и большинство населения на публику стали мусульманами. Что? На публику? Да, думаю, многие из вас настолько свыклись с этим клише «аджарцы-мусульмане», что сейчас очень удивлены. Дело в том, что эта басня звучит уже не один десяток лет, но чтобы выяснить ситуацию до конца, нужно углубиться в тему.
Для начала хочу познакомить вас с таким понятием, как криптохристиане. После оккупации османами многие христианские нации оказались гонимы, что выливается в массовый отток населения. Но те, кто хотели остаться на своей земле, вынуждены были жить в новой действительности. Помимо того, что не мусульмане платили более высокие налоги, а также часто не имели голоса в суде, у османов существовал такой обычай, как дань кровью. Детей из христианских семей отнимали и делали из них невольников. Позднее они составят элиту османского войска, известных янычаров. Само собой, все они обучались турецкому языку и обязаны были становиться мусульманами. Под таким давлением появляется движение христиан, что на публику исповедуют ислам, а дома с семьей остаются христианами. Так они могли спасти своих детей и облегчить себе жизнь. Конечно же, все это нужно было делать тайно, собственно от того и пошло их название – криптохристиане, что значит тайные христиане. Естественно, были и такие, кто по своей воле стал мусульманином, но истинное свидетельство того, что большинство аджарцев всегда оставались христианами, мы видим в 90-х годах. После падения Советского Союза, когда стало возможным свободно высказывать свои взгляды, большинство населения Аджарии заявили, что они христиане и остаются ими по сей день. Это самая любимая моя тема, потому что ее могут высказывать исключительно некомпетентные особы, а данный миф не основан ни на чем и существует только за счет отсутствия знаний у того, кому его пытаются впихнуть. Хоть эта байка была создана теми же спасателями Малибу в качестве ответа кавказцам на непонимание, почему это российское государство их захватило, но настоящий ажиотаж, к удивлению, она вызвала у самих кавказцев, конечно же не самых смышленых. Звучит она так. Уважаемые вы наши кавказцы, мы бы вас не захватывали, адыгов бы не уничтожали, чеченцев, ингушей, карачаевцев, балкарцев бы не выселяли, Кубань не отдали бы казакам, если бы не ваши соседи, грузины. Но чтобы вы не думали, что это мы виноваты в ваших бедах, вон на них вся ответственность, это они нас позвали. Естественно, эти сказки могут убедить только самых недалеких, но все же давайте глянем на факты, чтобы вы знали, как им ответить. Начнем с того, что любой мыслящий человек осознает, Кавказ занимает важнейшее место в геополитике, потому желание его захватить неизбежно наблюдалось в планах всех соседних гегемонов, Россия не стала исключением. Еще в 15 веке устанавливаются дипломатические отношения между Московским княжеством и адыгами, они же черкесы. К тому моменту подобные связи уже существовали с нагайцами, а Дон вовсю заселялся казаками. В 16 веке Москва даже заключает военно-политический союз с черкесами, ведь они были как нельзя кстати в войнах с ханами. В 1560 и в 1590-х годах осуществляются военные экспедиции в Дагестан. Это были начальные попытки захвата Восточного Кавказа, но тогда они выдавались за помощь союзникам-адыгам. После того, как Москве удалось подчинить Казанское и Астраханское ханство и окончательно выйти к Кавказу, черкесов ждала та же судьба, что спустя 200 лет будет ждать грузинские земли. Пока они были нужны, их использовали как союзников, но после в них уже не осталось надобности. В 18 веке начинается захват черкесских земель, заселение Кубани казаками и оккупация Кавказа. Все это более известно под названием Кавказская война. Можно ли обвинить адыгов в экспансии российского государства? Ведь еще за 250 лет до Георгиевского трактата подобные соглашения были и у них. Думаю, что судьба козлов отпущения ждала бы их, если бы не одно «но» – геноцид и выселение. В ходе Кавказской войны от них осталось лишь 10-20% от общей численности. Обвинять было банально некого. По сей день они лишь тень на своих землях. Куда более логично сделать виновным кого-то помногочисленнее. Грузины отлично подошли. Почему именно эти две нации испытали на себе такую судьбу? Дело в том, что до Кавказской войны черкесы были самым большим и влиятельным этносом на Северном Кавказе. В то же время на Южном это были грузины. Собственно, поэтому союз с этими двумя нациями был так выгоден Москве. Но не стоит думать, что только они вели диалог с российским государством. Буквально каждая нация на Кавказе обсуждала вхождение в качестве автономии или на выгодных условиях.
И так же, как с черкесами и грузинами, ситуация была подобной. Диалог шел, пока это было выгодно российскому государству. Но когда его позиции усилились, земли захватывались без обсуждений. Никому не удалось отстоять свои условия, доказательством чему служат многочисленные восстания после оккупации. Именно поэтому Кавказ и считается одной из наиболее неспокойных точек. Сомневаюсь, что это от того, что кто-то хотел этой оккупации. Вот мы и подошли к концу нашего путешествия. Спустя 2 месяца усилий по созданию этих выпусков, я считаю, что тема может окончательно считаться выясненной. Сейчас у вас есть чем ответить на необоснованные фальсификации. На данный момент за всеми этими видео стоит один человек. И если вы находите мою деятельность полезной, поставьте лайк, напишите коммент, подписывайтесь и высылайте это видео как можно большему количеству знакомых. Это и есть ваша инвестиция в будущие выпуски. Это и есть ваше участие в битве за истину. Также вы можете помочь финансово, все ссылки в описании. Увидимся в следующем выпуске. Мир вашему дому. Потому что если все-таки, да, мы принимаем чужую культуру, а я вам скажу по чести, да, мы носим джинсы, жуем жевательную резинку, играем на электрических гитарах, смотрим телевизоры, на которых написано, понимаете? Все это сделано не нами, а ведем себя порой очень неуважительно по отношению к тем людям, которые нам все это дают, я хочу подчеркнуть. Поэтому давайте стараться коммуникатировать со всем окружающим миром. И тогда, может быть, не будет войны уже в конце концов, если мы не будем хмурить одно место и говорить, какие мы крутые на пустом месте. Да? Нет никакого политического аспекта, это только россияне бедные сочиняют, сидя за забором, что существует, нас все так боятся. Мы не представляем интереса для мирового сообщества, кроме как того, что нас надо как-то держать, потому что мы пугаем всех. Все время кричим из-за забора, у-у-у, палкой машем.